вот блок. Минины вот эти поставили герметичные. Это минины. Транзисторы все поменяли. Плату прошили. У нас там электрик есть такой. Он любит такие ремонты сложного характера. В общем, все сделали. Вот. Ну, отмыли, очистили. Продули гидрофобом, все прошлись. Вот, потому что везде все окисление было. Да, корпус, конечно, царапанный. Но на данный момент пока блок как бы выглядит довольно цивильно уже. Вот, так что все сделали.